Лилечка, ты меня выжила. Как лимонный сок жмет в ладонях мужик. Лилечка, да, ты выжила. Но жизнь-то поганей смерти, скажи. Кто там пишет тебе эти записочки, рифмованные скандалы? Кто подписывает письма моей Лилечке, сторожит вокзалы? Кто еще замечает этот твой чувственный, но все же оскал? Лилечка, меня никто на этом свете так не ласкал. Там вам говорят про сады, про горий, про райский рай. Лиля, я этой пулей тебя отдал, чтобы тут вариться в котлах, подвешенный за язык. Все это лучше, чем твой ко мне ленинградский быт. Такой коммунальный, холодный, с тараканом на черном хлебе. Лилечка моя, я больше тебе не верю. Но разве все это важно? Вера, я, мой бюст, отлитый в гранит. Лилечка, любовь не имеет обид. Целую тебя сквозь пламя, что просто меня щекочет. Ты меня так изранила. Прошу, сохрани мой почерк. Кто из нас потерял, неясно по сей день. Я тебя, Лиля, отдал тем, кто не смог сильней.